Сейчас, подожди, открою. Блин, он без маски. Сейчас, секунду, найдете. Это без маски. Какие люди. Привет. Какие люди неожиданность. Хотя, ненадолго только. Без маски, да. А лекарства, да, принесла? А, еду даже, ничего себе. Это не еда. А, что она убирает? Убирать? Что это? Да нет! А, это лекарство? Ты испугался? Я не знаю, просто... Как будто бомба. Ну, нет, помнишь же кое-что? Не, это не то. Ага. Это лекарство, да, скорее всего? Ну, я, в принципе, не сильно кашель, может, завтра. А, вот, без сахара. Лимона, ладно, спасибо, буду лечиться. А это еда, да, из этой столовки? А что это такое? А, все понял. Фрукты. Ладно. Лимон. А, с этим, с чаем, да, получается? Еще что там? Нашел еще Мандарин. что-то третье. Что это такое? А это что такое? Это имбирь. Его надо чистить, только не весь кидай. И заваривать кипятком. Понятно. Он лечит. Подожди, Иван, подожди, я ничего не запоминаю. Сейчас записываю. А что она сначала сделать? Да все мимо ушей как-то было. Сейчас рассматриваю тут и неожиданно. Сперва надо его почистить. Так, Ты как-то смешная. да, это смешно. Да, так не делал. Ну, короче, его надо почистить и в воду. Почистить ножичком. Не Ну, в у меня воду. есть ножичек. Не в воду. Нарезать кусок, не весь только, отрежь половинку. Отрежь половинку. Да, не я мочи понимаю. его, оставь кулечки на холодильник. Короче, Половинку. сначала его чищу, потом... Нет, сначала отрезать половинку, Так. оставить кулечки. Второе, это все это не надо. Мгм. Потом отрезанную часть почистить ножичком, нарезать кусочками, Мгм. вот такими пластиночками, Мгм. как колбаску. Нарезать, кипятком залить. Мгм. Кипятком. Прям вскипятил, Мгм. кипятком. И все, и просто употреблять его, да? Да, но я с чаем его. Мгм. И еще можно лимонку туда кинуть, лимон туда кинуть, дольку, Мгм. колесико лимон. Значит, передачка получается, ну, посмотри, как носят это, ну, больным, он там валяет все почти. Это Ну, еще как мало. больным Больным носят. столько не Ну, приносят. я помню, я сам в больницу когда-то носил, мне мать, когда лежали, я как-то, и отцу тоже. Ну, так же, передачки называются. Примерно то же самое. Ну, ладно, спасибо. Завтра в маске, наверное, приду, да и нормально. Я не знаю еще даже, я еще не решила точно. Да пойдем, наверное, что ненадолго. После обеда только. После обеда будет. Что, это температуры нету? Ну, не знаю, вчера слабость какая-то была, сегодня вроде получше. Горло только беспокоит, ну и заложенность с утра. Так. С утра надо. Я Потом тебе лучше. говорю, вот это вот нарежь. Мне знаешь, как-то по состоянию с утра только, когда встаешь, что-то не... А потом в течение дня почему-то лучше встаю. Может, так и бывает. С утра встаешь, заложенность какая-то. Да, нет. Ну, тебя? Да. Неожиданно пришла. Ну как, я 50 надеялся, ну, так, если честно. Я, кстати, все заказываю. Ну, вроде да. Окей, что Ну, выключу, ну, дорожный утюг подогнал. Чё? Исправный, вон, дорожный утюг, говорю, исправный, но он какой-то... Им дольше надо, он есть И на маленький. пол положил. Ну, а куда мне его еще? Пока некуда. Он маленький такой. Так это же Вон протирать доска. его надо потом. Ну, потом, да. Вон доска. Еще учусь тоже, раз погладил эти рубашки. Да я рубашки-то вообще не гладила. Ну, меня мать научила немножко. Не знаю. Вон эти все колесики, да все ждут. Вот так вот накатило. Потом когда-нибудь сейчас в январе, я не пойду точно сам-то рожать вас. Вот они, ждут своего часа. Все четыре. Прикинь, Евка Ну, собралась ладно. сегодня гулять. И сегодня? Хотела. На каток, прикинь, холодно на улице, знаешь как? А, И ну я тут смотрел. люди все равно ходят по магазинам. Мгм. Ну, мне кажется, минус 15, 13 было там что-то написано. Мгм. Это там открывают двери. Когда открыто, ну когда открыто, ну тогда приоткрыто. Ее надо защелкать, по идее. Сейчас я не буду просто. Вот так, чтобы захлопнулась. Тогда она не дует. Замок. Это, короче, слушай, я это тетке сказала. Убираем тогда? Я сейчас. Да. Ну, смотри, что-то Я вклеил. только ничего не взяла. Ну ладно. Лекарства достаточно, да? Да, смотри, Здесь подклеил еще же, нет. видишь, вроде все нормально. Тут помнишь, это отдиралось? Ну, Тут, ну, что было, то подклеил. Тут там. Куда надо? Переслониться? Ну так у меня теперь-то есть. Ну ладно, я сейчас болею, не пойду. Вон эти кресла-то. А, ну я сейчас сюда могу. На, подержи, я выпру, посмотрим. Да ладно, ладно, я пойду На, сейчас. подержи, я просто выпру сейчас. Опять заправляется. Ну не знаю, удобство. Я видела же, ты отправляли, вы отправляли. 50 на 50 удобство.
Почему? Нормально. Не знаю. Ну, не знаю, может быть, еще просто в этой кухне. Тебе бесплатно досталось, можно сказать. Мать купила же. Ставь, посижу. Хоть посидеть. На старость. Я не знаю, удобство. Письмо какое-то тебе пришло? Нет, я храню там какое-то божественное, что ли. Ну, это вообще секты, наверное. Ну, я что-то, Это секта, выбрось. ну, не знаю, я просто положил пока. Потом особо и не читал там. Ну, мне просто красиво вот эта обложка нравится. Да такой не Да. У меня ничего нету даже, чем украсить-то даже. Че? Нечем украсить даже, я просто положил так и все. Ну, Скайпом. другое что-нибудь сделать. А зачем тебе украшать? Да, так. Трубка не работает. Да. Ключа от домофона нет у меня. Ключ надо сделать. Вот копия. Ключ Вон он. уже квартиры? Ключ надо Я не сделать. сейчас брать твой ключ. Нет, я и имею. делать? Не, Я буду. потом с мамой. Или сам. А, при чем с мамой? Сам сделаю. С мамой? Это все с мамой. И оно. Это тоже самое. Знаешь, я однажды, знаешь, на Рижской есть поликлиника, где медосмотр проходит. М. Рижская, знаешь? Ну, Поликлиника, не знаю, какая номер. что-то. Ну, идешь там школа, во дворы, это, знаешь, где вы... Район это У какой? космоса выходишь. А, космос, И ну. вглубь туда, и там это, туда идешь вглубь, там А, поликлиника. ну когда там где текстильная ближе, или какая она Я там? не разбираюсь, я там не шарю сильно. А это газовый, это кто? Как она называется? Вот где я это Там делала? школа идет или садик, Оптика там, школа. Тюмень оптика, да. Я понял. Я забыл сейчас сходу, не скажу. Короче, На Г слушай. какая-то. Геологоразведчиков, вот, по-моему. Рядышком там. Не знаю. Ага. Короче, это... У нас был медосмотр много лет назад, и там низкие потолки, знаешь, Ну, примерно. это платное, там бесплатные услуги еще. Так там доктора где рядом? Не доктора? Вот где-то Я там. давно там уже не была. мы Сейчас там не- доктора, мы там мы проходили. там уже давно бесплатно. не проходили, в том месте проходили раньше. Ну Много и лет что, назад. смысл, ты говори, ладно. Не важен. Смысл. Вот, и там, короче, куча женщин, ну, это медосмотр, там людей, там куча Мгм. людей. И там такой парень, Мгм. не знаю, он выше тебя, он до потолка был. М. Будто повыше потолки, что тебе показать. Он вообще не знаю сколько, 2 с чем-то метра, что ли. Ничего. Такой крупный, мощный. И его мать, я не знаю сколько, лет, 50, 60. Она пониже, мать такая невысокая. И она с папочкой там что-то не обследование, что-то Мгм. И она такое это. Ну я забыла, как это все было, как он зашел. Ну, короче, он сказал, мама, типа, маму позвал. М. До потолка такой, и мощь, ну как это, богатырь такой. М. Сколько Ну-ка, это? подержите сейчас Я не заболею? Не знаю. Сейчас недолго. Я пока не кашляю. Хотя не прямо прихожая ничего поделать. А, интересная беседа, да? Ну да, беседа. Ну так что там? Сидя, да? Да, про парня-то говорили. И он, короче, такой говорит, мама, типа ее зовет. Такой гигант, такой, ну и сам, ну не толстый, но такой вот такой, может толстый сказать, но не прям жирный, такой мощный. И ее зовет, мама, типа подойди, типа. Понял прикол? Ну, это что Он как не и может все быть мама. женщины, я не помню, заржали или заулыбались, что такой высокий, ну выше меня. И в возрасте еще. Ну как? Нет, женщина в возрасте, там лет 50-60, ну, меньше ростом, она меньше ростом, меньше меня, мужику наверное. сколько лет было? А он такой лоб, и как маленький сыночек, она с ним вместе за ручку ходит. За ручку даже? Это я так образно. Ну типа, и все такие люди, кто женщины, ну взрослые на медосмотр там стоят, были в этой толпе. Такие, понятно? А ему, Это надо было видеть. Мама! а ему сколько на вид? Он такой кабан. Ну, под 30, наверное. За 20. Не-не-не. 20. Бывают такие здоровые, это, может даже 17, 20. Там. Ну, молодой, да, человек? Получается, Молодой, но он очень гигантский, короче. А, Потолки низкие. ну это бывают такие, как они, я не знаю, как их назвать, дети, кто индиго, не индиго, не знаю, Нет, короче, девушку перерост. мы видели с тобой, видел высокую такую? Ну, вот тогда так это. Ну, за Ну, которой типа, ты говоришь, что иди беги за ней, помнишь? Да, я прикалывалась. Ну, Как за курьером, помнишь, а, беги как вот- скорее, побежал. слушай, это как баскетболисты, вы знаешь, высокие все. Вот, как можно вот Он баскетболом занимается. не спортсмен даже, он такой более толстенький, но не жирный прям.
ну такой более Может, у него... кабан. Ну, если мама с ним ходит, может, у него что-то с развитием или что-то. Нет, он нормально, наверное. Потому что... Просто такой опекаемый, понимаешь? Ну, Мамонькой сыночек, опекаемый. маленький сыночек. Да, наверное. Не, ну... Я В поликлинику ходит, а может медосмотр, ну что на работу может устраиваться кабан этот. Угу. Примерно понял. То есть иногда в некоторых ситуациях это выглядит смешно. Ну да, но он может это, долго живет тоже с ним. Я тоже не помню, до скольки хотел. Ну, вот сейчас мне наоборот Я в одному 13 понравилось. лет пошла с горла, у меня постоянно эти ангина была. В 13 лет пошла с матерью, но она в больничный взяла. У меня еще бабушка старая была, там она за ней ухаживала, отчим там, ну что за всеми ей надо было ухаживать. Короче, со мной она пошла на больничный, что с ангиной. Вот. И, короче, мы пришли к этому, ну, к врачу. Терапевт. Педиатр. Ребенок педиатр. И, короче, и тетка какая-то попалась злая, горло мне смотрела и говорит, вообще-то можно уже без родителей ходить. На сколько это было? 13 лет мне было. А что она так Я сказала? не ходила. А что она так сказала? Злая какая-то была. Неправильно. А я почти выздоравливала, просто я эту конфетку сосать, какую-то конфетку ела, и ей там что-то показалось, что у меня там что-то еще в горле, что-то белое, там, не знаю. А я уже выздоравливала, и она, ну, короче, так. Нет, ты все не так все это. Ну так, иногда только горло подборщит. Нет, не можем как-то. Сходим после обеда. И с утра мне, да, плоховато. Я понимаю, С утра у меня... ты что ходишь? Не знаю, привычка. Да, сейчас больше лежал. Вообще-то надо носки делать. Ну, я иногда в тапочках, а я ходил, но Я вот только в твоих носки носках. снимаю, я уже сижу, чихаю дома, хотя не Вон они у меня, ну я надевал. Я сегодня. уже чихаю. Холодно было, надевал. Сейчас что-то снял. Я лежал. Я куда так, А голову мать, ты настоял. знаешь, что ты болеешь? Нет, наверное. А может, видела, ну. А что ты меня, кстати, хотел спросить? Вот, наверное, выключу, что ты покушала, а что-то не спросил. Что там кушала сегодня? Рассольник, Рассольник. хлебушек, чай Что это? и под шубой это, минтай под шубой. Честно, я вот признаю, что это, не знаю даже, что такое рассольник. Что это? Это перловка, огурцы, картошка, какая-то там колбаска была нарезанная. В кастрюле варят, по-моему. Ну, что-то такое, да, делают? Или как? Это суп. Суп рассольник. Ты чё? Да не древний, Супы ну, не там, древний. ты заходишь сначала к суп, ну не знаю, как правильно сказать, первое блюдо, да? Ну ты же видел, где там кастрюля. Ну, накладываешь. Спрашиваешь, что у вас есть там? Между туда борщ там, рассольник, фрикаделька. Борщ я уже ела несколько раз. Рассольник, говорю, все. Я, наверное, ты опять сейчас скажешь, заколебал уже с этим. Потом поем если там я тогда ел только кашу, гороховый суп. Не кашу, а суп, наверное. Тогда, помнишь, на клаве что-то я отказался. А вот я видео смотрела, странно как-то. Я тебе говорю, ты будешь суп? Ты говоришь, буду суп. Я не разобрался. Я думал, это и есть гороховый суп. А это каша. Я не различил, но... А есть гороховая каша. А вот теперь, наоборот, испробовал. Хотел наоборот. Потом уже подумал. Вот, на днях думаю, а что бы, наоборот, суп не попробовать. Тогда суп каша. это жидкость, а жидкость тоже нормально, полезно. Ну, да, если... Ну, мне горох, да, я в детстве же его ел, помню. Ну, мне вот, так, не знаю, хочется все-таки попробовать. На огороде ел? Да, горох срывал. У бабушки была, горох был, огород был в деревне. Огурцы, горох, все было. Мне вчера перечислили. Это женщина, Изосимова, но она постоянная вроде. Я не помню имя, Галина или как. Изосимова. Не помнишь, да? 300 рублей, еще какой-то мужик отправил. Дмитрий какой-то, Дмитрий. Жестковатые эти, да, получается? Ну, вот немножко, если честно, стулья. Нет, просто спина у меня сейчас походила. Какие есть, тут нету такой регулятора, был бы еще. Вот я что думал, у этих. Так это кушать, это же не просто. Ну, это не за ненадолго. компьютером. Нет, у меня спина просто какая-то. Нет, да, мягко. Нет, бывают же вообще табуретки без спинок. У нас дома без спинки. Что еще? Пора то, что кто-то скинул. Дмитрий там какой-то, не помню, Дмитрий скинул 300 рублей. Ну вот я исходила с того, что раскинула. Что наш... это можно поговорить, что наш друг Максим вообще не пишет пока? Нет. И у меня там 20 штук или 10. Куда ну вчера? Не закупили, потом
вечером или после ужина. Ну, Хочу спросить, ты веришь, да, что выгода будет все-таки там когда-то? Я особо просто не разбираюсь. Надо, чтобы Плюс. в плюс вывести, я тебе вчера это говорила, и продать. Ну ты веришь, И что положить получится? 5%. Веришь, что получится по итогу? Потому что есть такие блогеры, они там, у него портфель там по 2 миллиона, 3 миллиона, не помню. У него все как бы, у него образование просто есть. Ну а ты думаешь, что они из этой компании или что это, что-то, ну что сотрудничают? Или это такая левая, думаешь, да? Обычная? Это блогер, он обычный. покупает акции. Просто тоже такой Только пользователь. не Тинькофф покупает, а я тебя туда не впариваю. Я понял, ну просто обычный тоже пользователь, Да. думаю. Ну как и ты, получается. Только, Это любые, там только, старушка наверное, может покупать, понял, кто может. только он, скорее всего, опытнее уже в этом. Ну давно занимается, скорее Да, всего. я То есть понимаю. Ну, например, с 15, я не помню, с 15-го года. Он говорит, смотрите, вот там СВО, там, 2 года подряд там было в минусе, потом было в плюсе. В плюсе, например, было, сейчас помню, 23-й год, там что-то поподнимались. 23-й, вот я начала с 23-го, с осени. 24-й в минусе. Ну, короче, там год-два что-то в минусе, а следующий должен обязательно быть это, подъем. Ну ты по нему наблюдаешь, что он иногда Я не наблюдаю, выгоду. просто Да, рассказываю. что в выгоду иногда выходит. Выгода у него выходит иногда. Раз что-то меняется год от года. Он как блогер, он рассказывает, вот так вот было 2 года подряд. Там. Вот этот год, то есть 8 месяцев акции падают. То есть все равно должно восстановиться. То, что поменяется президент, у него еще этот американский. У него еще инаугурации не было. Да, Трамп. Да. И что-то изменится все равно. Ну это Что типа возможно мирный, наш. и он так говорит. Да. Не Типа, факт. я говорю, типа, наш. За нас, типа. Нет, не Человек. за наши. Ну да, так и так. Но все равно будет. что-то свою линию все равно Конечно. будет гнуть. И по-любому, на Украину по-любому продолжат поставки, естественно. Ты батюшка говорила, вот можете прямо сейчас прийти постучать, но мы ничего не будем, наверное. Обрадоваться, она говорит, Ди, говорит, а когда ты хоть подругу себе найдешь? Вот так всегда говорила, пора уже давно. Вот там вот, бабушка нормальная. Вот, Потом будет вешаться. эти редко живут, эти живут. После тут хорошая, веселая, даже написал, потом веселая семья. Они, по-моему, болгары или кто. Ну, дружественные, нормально. Они всегда двери там помогали открывать. Тут нормальные живут. Там. Она всегда оптимист такой выходит и всегда смеется что-то. Ну, нормальная тут. Вот тут нормальная семья. Там тоже нормально мы с ними. Они когда топили, но они извинились. Почему А вот тут я не знаю. Почему у вас Тут не русские. Почему у вас столько много тоже? У нас такого нету в переезде. Не знаю. Так половина не живут. Вот она не жила тут. И, я все равно подружился с ними. И уехала Потому что куда-то. У нас все трубы поменяны. Ну, я вот сейчас тоже меняю. Ну, всего дома, наверное. А может потому, что некачественные делали, я не знаю. Я тут тоже уже, и тут немножко поменял. И там в стояках, и там вот под ванной сейчас поменял. Приходится менять. Может некачественные были. Я же не сантехник, не могу сказать. Может некачественные сделали. Нет, потолки у кого-то. Дешевые, может. Нет, так потолки-то из-за сантехники. И не русские, по-моему, делали. И некачественные, и может дешевое дело, потому что бесплатное же дело. Вот. Заметно прям, да, приклеилось, да? Да, так вон он клей, еще могу потом подклеить. Мама научила. Вон он клей. Если будет отпадать, говорит, что подклеишь. Его разводишь, говорит, вот кисточка. Вот видишь. Вот и разводишь, и все. А вот эта херня, кстати, так и не приделаю, пока опять. Пока. Потом. Да, она легко прицепляется вообще. А на сколько ее хватает? Ой, нам ненадолго, но сестра постоянно покупает, я не Одну. покупаю. Ну вот я потом туда. Там даже по 4 штуки, но надо искать, где Месяц? подешевле. Месяц, наверное. Месяц. Я не засекала, но мы часто смываем, нас же много. Ну, считай, 3, плюс сестра приезжает, 4 почти. Так, что завтра какой-то надеть? Вот эти, наверное, белые, но надену. Да, завтра же модничать. Я Модничать еще не буду. уверена, Только я мама, поброюсь. Я тебе скажу точно, я еще не Поброюсь. уверена. Ну да, скажешь, но я приготовлюсь на все. Да, вообще мне побриться лишним точно. Но я завтра поброюсь, потому что мне неделя рабочая А начинается. ты часто заметила, что ты заболел? Голос заметила? Да, что-то им пофиг. Сейчас всех документов вот там, по-моему, нет. Нет, Они сказал, звонили. что они да? поняли, что ты заболел. Ты написал. Подожди. Что они типа поняли. На понедельник. Так это нет, я в СМС-ке, они поняли меня. Я в СМС-ке отправил начальнику этому, инженеру Юрию Владимировичу у нас, что я в понедельник
И еще этому собственнику, короче, все на понедельник, он сказал, ладно, перенес. На понедельник просто больше работы. Будет больше работы. Если... Ну, в понедельник, я думаю, уже более-менее было, если честно. Да и сейчас, это вот первый день, что там было. Нет, первый день еще незаметно было. Второе, вот особенно, или когда, вот сегодня тоже встал, ну, с утра как-то заложенность опять. Сейчас подумаю. В течение дня лучше. Потом под вечер опять. Ну, это может так про студии бывает. Утром и вечером. А в день как-то более-менее себя чувствуешь. И то, когда он отдыхаю вообще. Ну, простуда есть простуда, пройдет. А ты знаешь, что нужно лимон порезать? Ой, апельсинчик надо порезать так. И съесть. Ладно, а просто съесть? Нет, ну там дольками можешь порезать. Ну, я умею. Ну как вот такими можно вот так порезать. Ну, конечно, умею. Катя, я умею это делать. Ну, все равно навеснилось. Нет, я говорю, что можно не целиком его чистить, а вот так порезать, так удобнее есть. Колесиками. Сделаю. Вот. Элементарно. Да, Так он, элементарно. это, знаешь, такой вот этот апельсин, навелин называется, то есть он для сока. Навелин, первый раз. То есть он такой большой, есть просто такие какие-то вот такие небольшие, а это для сока специальный, поэтому он должен быть сладкий. Ой, до Нового года надеюсь, что там столик. Нет, его надо съесть, что там витамин С. Да. При простудах помогает. Да, его надо есть. Ну, я слышал, что при гриппе простуде что-то. Или ты съешь вот этот апельсин сегодня, или заваришь имбирь. Имбирь тоже заварить. Можно все сразу не хватит. Нет, это слишком много кислоты. На желудок действует. И много имбиря не надо, потому что он тоже как-то не очень, он как будто, знаешь, как спец. Острый что-то. Нет. Кислый. Нет, у него эти фитонциды, знаешь, что Нет, не знаю. типа полезные какие-то вещества, они слишком, ну как специя, можно сказать. Его же сушат, да, и куда-то добавляют. Ну, а свежий его заваривают и пьют. Не знаю. Это от простуды. Ну, его действующий, Да, действие, я его действие. всегда, когда у меня какая-то слабость, там, Я даже не что-то читал. заболеваю, Действие. чай с лимоном. Ну, короче, я понял одно вывод, что много его не надо, он опасен. Да не опасен, просто как-то на желудок, на меня Ну, там, короче, маленькую дольку. ну, несколько кусочков, вот половинку этого нарезал, половинку этого кусочка, почистил, нарезал, положил в кружку, залил кипятком и пил. Ну, пить залить кипятком. Я еще сахар Пить? добавляю. Я думал, его съесть надо. Нет, и воды. Кипятка надо добавить, чайник вскипятил, Так. кипяток налил, запарил этот имбирь. Сколько, кстати, запарил? Это типа кипятком, Ну, как чай, как чай. как чай, да. И все, можно лимончик туда добавить. А он- лимона. А он от чего вообще? У меня, допустим, сейчас немного першит в горле. Поделись в интернете, чё. Ну, он вообще от простуды, да, помогает? Да. Вот у меня сейчас как раз это, кстати, першит. Набери вот, Заложено. набери, посмотри, что он помогает. Ладно, ну лимон я знаю, конечно же, апельсин знаю, это само собой. Ну и что там еще? Стрепсел всегда помогает. Апельсин разберемся. Ладно. Учиться. Ну, ладно. Спасибо. Что, провожаешь, да? Да, ну, как-то. Не тебе. Я что-то подумала, ящик такой не надо покупать в этом, в Чижике. Какой ящик? Ну, для инструментов. Какой-то. Там знаешь какой? Ну, на зоне, наверное. То есть там нету этих, куда складывать всякие шурупчики, болтики. То есть Просто ящик в Чижике, помнишь, мы смотрели? Там ничего нету внутри. Ну, этих раздвигаешь, там типа полочки так вот. То есть это, наверное, не особо. Ну, дешевый, но... Специально ящички для инструментов. Ну, хорошо бы тут, видишь, что валяется, сюда бы скинуть, и все неудобно. Вот так же достал и Ну, вытащил. на балкон можно поставить, наверное. Не заржавеет. Да, можно. Ну, просто здесь удобнее сразу. Потому я иногда беру, на работу все это в сумке. Ну, Ну, да, ящик, ящик, ну и скидать туда все. Чем так Знаешь, валяется? почему лучше, ну, наверное, завтра, ну, посмотрим. Короче, потому что мне надо быстро забрать вещи, потому что если я потрачу денег, мне не хватит
забрать. Ну, я не все не буду забирать. Себе одно платье где-то Ты что, выбрать. одна хочешь? Нет, я тоже хочу с Я тобой. рассказываю, не А, слушай. Я пока получила зарплату, чтобы мне ее не потратить, нужно, чтобы были деньги, чтобы выбрать товар, чтобы на карточке были деньги, вот, чтобы забрать товар. Ты один забираешь, я себе. Не поеду. Ты хочешь? Не, я хочу вместе примерочную обязательно. Ты меня не слушаешь, что ли? У тебя я заказала тебе подарок. Ты свое забираешь. Ну тогда придем. Да, а я свое. Ты мне тоже хочешь скинуть, наверное, сюда, смысл понимаю, этот, как он, код, QR-код. Мы с тобой, ты что у тебя за явление? Мы с тобой вместе идем, тебе подарок. Я просто его сам забираю, Ты получается. сам, ты его меряешь. Ты не сам забираешь, я забираю, но ты его распаковываешь, смотришь. Нет, ты как должен соображать. Оценить, да. Ну я могу. Или мы отказываемся от этой Или берем. две вещи. Или отказываемся, что не большая там, я не буду говорить, что. Большое там, или маленькое, или дырка там, или еще что-то. Состояние. Ты смотришь, сам. Оценить, понял, и решить. Все понял. Осматриваешь. Ты не оцениваешь, а осматриваешь. И... Под камерами. Не надо туда вещи брать, заходить. Я в трансляции рассказывала. Вот здесь, где вот это ты забираешь сразу на стойке, распечатываешь аккуратно. Чтобы потом запаковали. Аккуратно распечатываешь. Ничего не порезать. Достаешь, разворачиваешь, смотришь, а потом идешь в примерочную. Понятно? Что под камерами не пустое, один раз пустая упаковка. Я опять в облаках летал. Давай повторим. Значит, я сначала беру у них. Это надолго. Нет, все, я сейчас сам повторяю, как я запомнил. Разворачиваю, разрезаю, то есть сперва. Потом достаю, ну это понятно. Достаю, разворачиваю, смотрю, не поврежден ли он товар. Да. Ну все, а потом только иду. Не порвано. Да, потом. Под камерами, там камера. И там даже написано на Wildberries, например. Смотрите, все под камерами. Не там, где ты одеваться будешь. Что там дырка или еще что-то. Может. Чтобы зафиксировалось. Да, что ты сразу смотришь, ой, что дырка, я не пойду мерить там или еще что-то. Или что. Один раз мне дали, я тебе рассказывала, в трансляции рассказывала. Серая, знаешь, как на почте такая упаковка, как, не знаю, как из молоко, знаешь? Пленка-то вот это, молоко продают. Но... Пакет. Короче, вот такой пакет дали, а он разорванный, там ничего нету и картонка, а должен быть шампунь в мягкой упаковке, как майонез. Должен быть шампунь. Мне подают там, одно дают, другое, потом мне подают пустую упаковку. Я говорю, а это чего? Она думала, что я заберу пустую упаковку. Вот как бывает. Это какая-то баба, знаешь, они там работают, одна там поработает и уходит. Может, сами вытащили, кто-то из них сам вытащил. Перед самым Новым годом, как знаешь, в Ленке, в Ашане будет вообще ажиотаж. Ты была хоть раз 30-го, 31-го? Когда баллончик выгнали, бывает, я рассказывала. Там вообще... Там толпа была, потом все рассосались, как говорится. Да. Все разбежались, никого не было, все убежали. Там кто-то остался. Не протолкнуться в Новый год бывает. Лента, Ашан. Ну, забавно так. Но не прям Новый год, там 30-го, например. Что 31-го там делают? 30-го, например. Все попрутся перед Новым годом, там вообще 29-го, давка. если выходной. Там давка целая образовывается. Я давно там не была. Я закупалась. Ой, там очереди вообще немерено. Но надеюсь, кассы будут все работать. А то я перед Новым годом тоже молочки, знаешь, почему набираю? Ну, то есть холодильник. Ну, потому что 1-го, 2-го там он может не работать. Там Лента, Ашан. Ну, 1-го ты еще может, а 2-го может. Но они потом не работают тоже день. Новый год справляют. Или 31-го. Ну, 30-го, 31-го там побывать надо. А потом побольше набрать. Смотрим. Смотри, я пришла, опять нету чая. Ну да, так я не... Так нет, надо же закупить. Ну да, уже пора. Почему-то третья встреча. Права. К нам ты заходишь нагло на кухню. Я хочу поесть, купить на кухне. Тебя кормят, поят. А я прихожу, ничего нет. Ну, надо будет справляться. Чай, кофе, завтра вот у меня, сахар, кстати... завтра. печеньки. Печеньки это самое простое.
Пока ничего. Жаль, что мать придет у тебя, чай напоишь. Да. Я хотя бы вешаю теперь. Вешалку мы договорились потом перенести все. Потом дырки будут, да, если перенесешь. Но она, по-моему, вторую, что ли, договорилась, как-то хочет, что вроде есть, ничего. Одна будет, может, для меня, а вторая для А гостей. зачем столько занимать место? А одна для гостей, а другая для меня, и для гостей еще одна. Мне рядом где-нибудь делаем, туда или это куда-нибудь, ну подумаем. А больше надо будет, одежды же больше, возможно, будет, возможно. Куда тут уже? Две надо. Мы так и договорились. Две, еще одну надо. И пониже. Вот. Не знаю, я пока ничего не знаю. Ну понятно. Еще обустраивать, я обустраиваюсь. Что это кричит, лампочка? Надо посыпать. Не знаю, так, кстати, вообще не рабочие. Лучше туда не включать. Вот это? Ну, вот это только рабочие. А типа надо электрика, да? Ну да, я там сам забрал. Она замыкает, сюда не надо. Она никогда не работала. А Там что, рабочая. обычная лампочка, что ли? Мне что-то светит в глаза. Да, обычно. Ты что, не экономишь, что ли? Да. У нас все такие сберегающие дома. Да, что-то 200 рублей, там 300 уходит. Нет. У меня да. За электричество? За что? За электричество А на 200. лампочка сколько стоит? Я не знаю. Мы с тобой в Галамарте покупали Да. лампочки для Сберегающие. себе. Так они, наверное, вообще, от меня 95 ватт, те, наверное, вообще слабо светят. Ты ко мне заходи уже. У вас яркие и сберегающие, да? У вас два в одном. А если покупаешь холодный свет, лампочка написана, то она будет ярче. А если теплый, то не так ярко. Теплый свет. Я беру 95. Ну, раньше я брал, наверное, сейчас не стал. Это меньше. Время. То есть написано столько ватт, ну как должно быть. А то, что на коробке, а в итоге там написано, не помню сколько, 16 ватт. А светит как на сколько? Я тебе сфоткаю. Светит как вот эта лампочка, но у нее ватт, но она подороже чуть-чуть, в Галамарте там подешевле, Ну, чем мотает в меньше. пятерочке. Мотает меньше, да? Меньше, да. Да что-то я не запаривался, 300 рублей да, там в месяц. У меня 300 выходит где-то. Даже при том, типа, у меня там, потому что штора, она зашторенная, поэтому я включаю там. И не так много и мотает. А, когда ложусь, вообще выключаю. Ну просто, не на ночь, даже днем. А так посидеть там, потому что иногда пишу что-то там, бумажки. Записки со своими, да. Это так, просто. Мне так тускло без света, нормально. Много не наматывает. А когда готовишь, допустим, я готовила, наматывала. Плита. Плита, да. И вот это вот наматывает много. Ну, я машину вообще. Я вручную стиралка. А кто-то у вас из соседей написал, типа, что кто-то экономист после 11 включает, походу нельзя тут включать после 11. Я не знаю. Стиралку. Мы можем включить запросто, нам никто ничего не напишет и не скажет. Так и мы тоже. Нет, у вас такая слышимость, ты сам Ну и говоришь. что? Не, вот этих. А надо какие-то подставки, там у тебя подставки Да, есть? нету там. Нормально все. Нет, там резиновые эти. Нет, тут никто ничего не скажет. Они Вы сами. написали же, кто-то экономит. Нет, то мы тут живем, никто ничего не скажет. Они тут все сами такие. Вот и все. Что тут никто ничего не скажет. Они все знают. Мы сами друг друга уже знаем. Никто ничего не скажет. Хоть заори тут, хоть что делать. А ты тут построил всех, теперь ты не сможешь поорать. Почему это? Наоборот. Уже все так же делают, все так. Нет, ты сказал, все шумят, написал. А значит, ты, если всем указываешь, значит, ты тоже не должен шуметь. Да. Они не знают. Как это? Кто там? Да не, я так же буду. Они все равно так же. Будут шуметь, я буду шуметь. Да они не парься, наверное. А потом тебе напишут, спорим? И ты орешь? Я вот тоже думал, что может стример, так там иногда орал, да. Но пока ничего такого не написал. Не знаю, хоть что будет. Я буду такой же. У меня камера была возле двери. Я тоже думаю, может сделать. И Тем потом более такая смотреть. организация. Нет, у нас даже... Слушай. У меня вот там, выключено. прикинь мне это, сейчас скажу. У них пусть два было, случая, на пенсионерах наезжают, наживаются. Потому что теперь уже все. Не надо что записывать. Ну это я говорю тоже для опыта. Что не надо никого впускать, просто так доверять. Вообще не надо. Доверять. Так вот я еще раз. Делай, что ты любишь, в Кате написано. Пожалуйста. Do what you love.
Да. Делай, что ты любишь. Вот, делай, что ты любишь, короче. Так у тебя написано. А про майку что ты там? Так а так скажи, что. Не хочешь? Ну ладно. То заходила. Я вся столовкой пропахла. Не чувствуешь? Да нет. Лекарства Не все пахнет. сейчас будем. Нет, Что сначала интересно скушать? Отдельно. Смотри. Сначала, наверное, Много апельсин. всего не надо. Завтра апельсин, наверное. Сегодня лимон и имбирь, потому что он помогает хорошо. Почистить. Корешок надо отрезать половину и почистить. Ладно, разберемся. У меня ножик Нарезать. есть. Ножик А есть. я жду видео. Ножика нету, что ли? Есть, как это нет. Я говорю, есть ножик, наоборот, Ага. есть. Конечно, есть. Короче, я жду чего. Этот, как он? Открывать он просто. Кухонный нож. Ладно, завтра увидимся. Давай, пока.